Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Крис Харди, и добро пожаловать на мой канал. Сегодня я расскажу вам интересную историю из просторов интернета. Ну а перед тем, как начать, я хочу попросить вас, если вам понравится это видео, поставить лайк и подписаться на мой канал. Ну а я желаю вам приятного просмотра. Эта история приключилась со мной несколько лет назад, и до сих пор я не могу ее объяснить. Если честно, я не верю в мистику и паранормальные явления, но фильмы ужасов я боюсь смотреть, в том числе и читать подобную литературу. Как вспоминаю те дни, до сих пор пробегают мурашки по коже, и я не понимаю, как я до сих пор не сошла с ума. Итак, начну рассказ. Тогда я была еще молодой, наивной, считала, что вот, наконец-то начинаю свою взрослую жизнь, буду зарабатывать свои первые хорошие деньги, и все у меня будет хорошо. Тогда я устроилась администратором на ресепшн в гостиницу в самом центре города. На тот момент я только стажировалась, но уже предчувствовала, как я буду трудиться, зарабатывать свои первые деньги на свои хотелки. К тому же хочу заметить, что меня очень сильно радовал тот момент, что перед этой работой я нигде не работала, и что меня взяли без опыта работы и еще платят достаточно хорошую зарплату. В итоге я была невероятно счастлива, потому что я могла совмещать как учебу, так и работу. Стажировалась я в дневную смену, и так как у меня совсем не было опыта работы, мне приходилось изучать все с нуля. Как работать с кассой и терминалом, печатать фолио у гостей, контролировать частоту номеров, а также контроль мини-баров, контролировать брони гостей, постоянная связь с горничными, въезд и выезд гостей, и при этом быть всегда приветливой. В общем, дел было по горло, хотя туристический сезон закончился 2 недели назад, а я стажировалась днем, поэтому директор сказала, что мне нужно набираться опыта работы и в ночную смену. Если честно, было страшно, так как до этой работы я нигде в ночное время не бывала, кроме дома. Но мне повезло, со мной поставили опытного администратора в одну смену. Посетителей ночью не было много, так как днем, да и директора рядом не было. В принципе, мало чем отличалось все от обычного рабочего дня. Только пару процедур с чековым терминалом и кассой. И еще вручную настроить программу в 12 ночи, чтобы дата перешла на другой день. Все это сделав и показав мне, администратор ушла на ресепшн и после этого куда-то пропала. Думаю, мало ли, может быть, покурить вышла или покушать, все бывает. Но беспокоиться начала я уже в тот момент, когда прошло больше часа. Когда прошло уже более 2 часов, я начала звонить ей, но трубку никто не взял, и связь была очень плохой, хотя мы находились в центре города. Я звонила и горничной, и охраннику. Однако в это время обычно горничная подготавливает номер к раннему заезду, либо, когда есть свободное время, она спала. Охранник делал то же самое. У меня началась паника, но я не хотела беспокоить стаф, поэтому пошла искать ее сама. Но недалеко, чтобы если кто-то подойдет на ресепшн, я успела вернуться. Ночь была очень тихая и спокойная после 2 часов. Не было не слышно ни звука машин, ни людей, ни птиц, ничего. Паника и страх нарастали. Мое воображение начало рисовать страшные картинки из фильмов ужасов, с каких-то триллеров. В общем, нафантазировала я себе целую кучу. Услышав странные звуки кондиционера и большого аквариума, я будто бы проснулась и развернулась, пошла обратно, чтобы, если что, быть на месте. Чтобы не слышать странную тишину, я решила успокоить себя, включила музыку веселую и старалась отвлекаться. Когда на часах было 3:30, объявилась моя коллега. Спрашиваю ее, мол, куда ты делась? Я везде тебя искала, но тебя нигде не было. И она мне показывает на маленький кабинет, в котором она обычно отдыхала, когда никого не было. Тем более, так как сегодня на ресепшене стою я, она решила вздремнуть. Знаете, все равно все-таки ночью работается совсем по-другому. Даже если ты днем вздремнул, все равно, когда подходит время к
ночи, то хочется спать. И я чувствую, как нарастает обида, потому что я даже не заметила, что она показала на этот кабинет. И, если честно, я даже не заметила этой двери. Хотя, как я могла ее не заметить, если я делала 2-3 круга и ничего. Дверь не была неприметной, и она была рядом с ресепшеном. Все это было очень странным и пугающим для меня. Но после этого, проработав несколько дней в дневную смену, как-то я это и выкинула из головы. Следующая ночная смена выпала на меня, и я старалась не придавать этому значения, убеждаясь, что это могло произойти от банального страха и стресса. Все-таки первая ночная смена. Возможно, это была игра моего воображения, я не знаю. Вечер еще не сменился ночью, и я заселила нескольких гостей. Однако позвонила одна гостья и попросила проверить или позвонить ее соседям, чтобы они не стучали так громко. Но в соседнюю комнату никто не заселялся. И я пошла и все-таки проверила ее еще раз. Действительно, там было пусто. После чего я успокоила гостью и себя. Через полчаса опять набирает эта же гостья и говорит, что постукивания не прекращаются. И я ранее не сталкивалась с такой ситуацией, я не знала, если честно, как ее успокоить и что в этом случае делать, поэтому я сказала ей, что не переживайте, утром придут специалисты, проверят всю технику, все вокруг, чтобы понять, что издает такой звук. И принесла ей беруши в комнату, чтобы она спокойно отдохнула. Гостья перестала звонить, я со спокойной душой ближе к полуночи приступила к работам с программой. И, закончив все дела, я ждала посетителей, пока сама не услышала постукивания. Звук издавался будто бы прямо над моей головой. Сразу вспомнила свой страх в первую ночную смену и старалась успокоить себя. Включила веселую громкую музыку и пыталась отвлечься на игру. Я могла себе это позволить, потому что гостей все равно не было. Однако ровно через 10 минут опять все снова началось. Я вам клянусь, у меня волосы дыбом встали. Я не знала, что делать, я встала и начала просто молиться. Все это продолжалось до рассвета, и после этого ничего не было слышно. Скажем, гостиница погрузилась в тишину. Когда наступил рассвет, я побежала в уборную, так как всю ночь от страха сидела на ресепшене и просто не двигалась. Тогда я заметила еще одну странность. Когда я шла в уборную, я не заметила того кабинета, в котором отдыхала моя коллега несколько дней назад. Но на обратной дороге я специально остановилась и посмотрела туда, где стояла дверь. И она там и была. Опять же, я могла бы это объяснить обманом зрения, но дверь и стена кардинально отличались цветом, и не заметить это было невозможно. На всякий случай я подергала ручку, но она была заперта, а ключей от этой двери у меня не было. Когда уже было около 7, та самая гостья вышла из своей комнаты, так как у нее был ранний чек-аут. И когда я у нее спросила про постукивание, у нее было такое удивленное лицо, будто бы ничего и не было. И она сказала, что ничего такого не помнит и спала очень хорошо. Мне уже хотелось поскорее домой. Я не понимала, или я реально уехала головой, извините, или здесь происходит какая-то чертовщина. Потом я передала жалобу менеджеру и директору про постукивание, но молчала про свою ситуацию. Когда был шанс, я несколько раз бегала проверять эту чертову дверь, чтобы понять, у меня глаза балуются или она исчезает. В следующую ночную смену опять все повторилось. За месяц у меня было около 6 смен, и когда это уже повторилось 4-й раз, я решила уволиться к чертовой матери, извините за выражение, потому что я не хотела остаться параноиком, я не хотела остаться заикой и дальше дергаться от каждого стука. Каждый раз была одна и та же схема. Вначале гости жаловались на стук,
А на утро говорили, что они ничего не помнят и ничего такого не было. Я спрашивала у других своих коллег, однако никто с такой ситуацией, кроме меня, не сталкивался. И мне казалось, что они явно врут, потому что они в этой гостинице работают не первый год и должны были что-то да такое увидеть или услышать. Опять же, повторюсь, я не хотела быть параноиком, но мысли про коллег, про эти двери, про комнаты, про этот отель у меня не вылезали из головы, и я решила уволиться. Мне казалось, что они прикалываются надо мной. Но как по-другому можно это объяснить? Но, опять же, если это была такая шутка, почему гости тоже слышали этот шум? И почему они забывали на утро? Но на разгадывание тайн и загадок у меня не было никаких сил, никакого желания, поэтому я написала директору увольнительное письмо и ушла с работы. После этого я работала еще в нескольких отелей, и мне попадались ночные смены, но таких странностей у меня ни разу не было. Но боязнь неожиданных звуков и боязнь восприятия реальности со мной остались до сих пор. Ребята, как вам сегодняшняя история? Как всегда, поделитесь своим мнением в комментариях, понравилась она вам или нет. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Ну а мы с вами увидимся в следующем видео. Всех люблю, всем пока!